Один мой педагог любил говорить студентам, что во всей литературе всего 10 сюжетов. А я вам скажу, что он был неправ. Сюжет всего один. Кто я такой? Мистер Паркер? Снова опоздали. Ну, спасибо, хоть какая-то в мире стабильность. Обещаю больше не повториться. Не давайте обещаний, которых не сдержите. А я так люблю это делать. В камине в 6 утра.